Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Półgoltyczok też za prawe ręka, jakby na przykątną wyjka. Zgięcie w potylicy, prawa lękę trzyma bok. Tak, tak. No bardzo dobrze. Влево выпростую шею и влево лопатка изменит ногу. Бардо добже. Поклим коня. Бардо добже. А зараз, як вчора, зробим нам шиконний зняний на вольці. Але на шиконний. Спокойно, спокойно. И мысли. Так, на вольта вправо. Так. Тут успокоим коня. И выезжаем знову на пшеходну. Просто, просто. И влево едем на вольта. Это ж коня спокойно, спокойно. Левой попараткой успокоим. И знову выезжаем на пшеходну. Парду дальше. Поклик коня. Поклик, парду дальше. Зараз пробуй на пшеходний, просто на пшеходний зробить зняти